класс, он разбирает барабаны. Ой, Кара! Уже нет сил орать. Они классно, никто не видел, не кричал ему. Нет, немного так побыли. Ну да, не класс. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сейчас вы посмотрели влог из Екатеринбурга с концерта Lord of the Lost. Я надеюсь, вам понравилось. С этого концерта прошло уже пару дней. Я хочу записать про сам концерт, свои эмоции, что как было, что понравилось, что не понравилось. Также еще по просьбам желающих вернулся Лысый в кадр. Так что вот, смотрите, любуйтесь. Итак, начнем с мита. Вот из всех митов, которые я была на 5 митах, включая мит Lord of the Lost. Мне больше всех понравился именно Lord of the Lost'овский мит. Почему? Потому что в плане организации у них сделано очень хорошо. Мне больше нравится формат тот, который, когда артисты и фанаты и сами общаются в кучке, как бы, собираются, кто кому хочет, тот и подходит. Не в том плане, то, что когда там, как обычно, всех, на сколько митах я была, как обычно, не всегда колонка, все выстраиваемся. Вот они стоят, артисты, ты к ним подходишь, они тебе подпись поставили на фотках там или на чем-либо, и все такие пофоткались, и ты уходишь. В этом плане не всегда хорошо, потому что кому-то хочется пообщаться, кому-то сказать какие-то приятные слова артистам. Артисты хотят узнать, да, там, как и что происходит, почему там ты эту музыку слушаешь, допустим. А тут в этом плане вот такие именно миты, где именно колоночками ты встаешь, это не очень. Еще бывает то, что когда, опять же, когда в колоночку ты встаем, то есть там тебя ставят, расписываются, подписи ставят, ты вроде более-менее что-то там говоришь, и бывает, что люди еще наглую как бы взяли свой автограф, но они еще при этом наглую лезут поболтать. Вот это вообще не очень хорошо. Так было на, кстати, мите Айсов. Вот что именно мне в этом плане не нравится. А на мите Lord of the Lost было так, артисты вышли сами, и они, получается, как бы такие сразу начали обниматься. Вот эта вот неловкая ситуация как бы спадает. То есть они разбрелись по залу, и все, кто хотел, кому сразу подходил. То есть там, ну да, понятно, у Криса была самая большая очередь. Вот в этом плане тоже хорошо. То есть ты можешь обойти всех, а потом пойти к главному, ну, условно говоря, вокалисту. И уже в этом будет меньше, ты будешь меньше стоять. Также можно пообщаться. Было это тоже очень приятно. То есть, опять же, когда ты разбиваешься так по кучкам, не всегда много народу, к тому, кому именно ты хочешь пойти именно поговорить, взять автограф, сфотографироваться. Вот это было хорошо, но минус был в том, что у нас именно в Екатеринбурге, не знаю, как в других городах, там Питер, Москва, именно в Екатеринбурге не было такой, как столика, что ли, или типа зоны, где они могли спокойно расписаться, поставить свои автографы. В плане того, что не совсем удобно, приходилось искать место. Либо они держали, подписывали, вот в этом плане чуть-чуть не продумано, а так было все хорошо. Либо можно сделать так, сначала получить все автографы, потом артисты уже выйдут из-за стола и дальше продолжить общение, что вполне можно и так сделать. Дальше в самом мите мне очень еще понравилось то, что артисты там, они не такие лорды, как там посмотреть, если их влоги, допустим. У нас было так. Мы сначала пошли, получается, была я, сестра и подруга Таня, которую вы видели в влоге питерском и из Уфы. Вот, получается так, что мы пошли... сначала не все артисты начали обниматься со всеми. Это, видать, у немцев у всех так, они прям любят обниматься. То есть ты не всегда сразу пойдешь обниматься к ним, а они прям первые чуть ли не бегут. Вот. Потому что так было на Айсах, так было на Dire of Dreams. Это мой самый первый мит. Вот, и тут на Лордов. То есть это все немцы, они прям вот... Может, у них какая-то такая традиция. Мы пошли... Получается, они все вышли, пообнимались, и так получилось, что первый пи стоял. Мы подарили ему подарочки, попросили автографы. Для всех артистов всегда так удивительно, что им дарят подарки. Ну, может, в плане того, что ты, типа, заплатил деньги за мит, тебе еще какие-то подарки дают.
они вот всегда так этому удивляются, что вот если дашь что-то, они такие, такое лицо удивленно делают. Вот, получается, мы к Пи подошли, взяли автографы. Еще маленький лайфхак. Берите с собой всегда маркеры золотой и серебряный, потому что обычно у всех групп у них черные, а если, допустим, темные фотографии и черный маркер, это не видно будет. Лучше дать свой маркер, пусть они на нем им расписывают, например, так же, как вот Сайсбрехер. У Алекса, получается, был серебряный, а у всех остальные черный. Тут есть автографы, но это надо близко смотреть, и из этого не видно их, как бы если так просто посмотреть. Вот в этом минус. Лучше берите свои маркеры и желательно никому их не отдавать, потому что так мы свой серебряный маркер наш куда-то и уплыл. Мы брали серебряный, золотой, но серебряный мы так и не нашли, потому что когда начинают все расписываться, все начинают подкладывать свои фотки, то есть ты хочешь, пытаешься забрать, но сами также артисты говорят, типа, стой, не забирай, там, так же, как в СПИ было. Мы, получается, дали, подписали, хотели взять обратно, Би такой, типа, стойте, я сейчас еще подпишу, так, и наш маркер куда-то и уплыл, поэтому мы даже не знаем, где он сейчас. Потом мы пошли к Николасу, так как у него была самая маленькая очередь, а Николас это вообще самый такой милый барабанщик, видать, все барабанщики у немцев очень милые. Потому что это было вообще первый раз на The Meet и на концерте. У меня очень странно было то, что немножко руки тряслись. Такого вообще ни разу не было. Да, мы там чуть-чуть замерзли, но это не то, что как обычно. Я всегда, когда ты ждешь концерт на улице, всегда замерзаешь сильно. А там вообще даже у меня прям так немного руки сильно, немножко они тряслись. И такой Николас, типа, все, успокойся, все хорошо. Типа, релакс. Ну, я сказала ему, объяснила, что Хейтвилл очень рада, и еще там немножко подмерзли. Вот, было очень приятно, что он пообщался. Также история с... Вот, у меня сестра занимается барабанами. Учится играть на барабанах. Она притащила свои палки, чтобы Николас подписал. Она начала ему их давать. Он оценил, что это профпалки, что он, правда, сказал, что они тяжеловаты для девочки, но Саша сказала, типа, ей норм. Вот. И Саша начала, при помощи Тани они вместе объяснили, что Саша занимается на гитаре, на барабанах она занимается и хотела получить автограф. Вот. И в этот момент к нам подошел Крис. Сам. Получается, к нам Крис вообще 3 раза сам подходил. И такой Крис очень внимательно такой начал слушать, что ему говорит Николас. Николас такой объясняет. Он думал, что это ему палки дарят. А оказывается, все наоборот, то что потом он поставил автограф и обратно палки забрать. Вот. Также он сказал, что надо уже менять палки, так как, Саша уже давно ими занимается. Он говорит, типа, спасибо. Еще, если кто не знает, Николас из группы Эрдлинг, он там играл барабанщиком. Вот. А так как я слушаю Эрдлинг, то у немцев вообще идеальная схема. Каждый артист как-то кочует из группы в группу, и если удается возможность, то я беру фотку, в которой он играет, в группе, в которой он играет, и в группе, в которой он играл. Это также, вот как с Айсами, вот у Юргена есть группа Life Divided. Я взяла автограф и на Life Divided, и на Icebreaker. Вот. Я взяла фотографии Николаса, и где он вместе с группой Erling. Вот. Он был очень приятно удивлен, что люди знают не только, как его по World of the Lost, а как из Erling. И он очень порадовался. Вот, потом мы сфотографировались, потом мы пошли к Гаррету. Гаррет, оказывается, заболел, и он, мне как немножко показалось, что такой был, типа, вальяжный кот, он, сфоткался и пошел дальше. В этот момент опять к нам Крис подошел. Мы ему уже вручили подарки его, и мы также Гаррету подарили подарки. Они были приятно удивлены также. Мы сфоткались, с Гарретом мы не общались, потому что к нему какая-то тоже прям очень большая такая толпа была. Потом мы пошли опять к Пи, чтобы сфоткаться, потому что у Пи никто не стоял. Пи, он как модель, типа, всех поставил, так сфоткался, и тоже немножко пообщались, тоже приятные вообще в плане общения. Потом мы пошли... Потом мы, стояли как раз фотографии собирали, чтобы уже кто нам подписал их убрать, и чтобы они не мешались. В этот момент опять Крис подходит. Вот, он такой, типа, может быть, фото, селфи, там, в подписи, вот такой, конечно. Крис там довольно фоткался, как ему очень хотелось
То есть вообще у меня, получается, артисты все забирали телефон, сами фоткались как хотели. И даже, получается, у меня только я сама именно нафоткала, когда с городом и с классом, вот. А все остальные, они сами забирали и фоткались как хотели. Там также смешные фото, когда мы начали с Крисом фоткаться, там еще Гаррет сзади стоял, рожи состроил. Вот. А потом мы пошли к классу. С классом вообще все эпично, как всегда. Мы попросили его автограф нам поставить. Он поставил такой. И, получается, все начали собираться на общую фото. Но это как-то быстро типа, все-таки не класс, и пойдем. Он говорит, типа, сейчас, ему говорит, сейчас сфоткаемся и дальше это поставишь то, что тебе надо. Мы такие, ладно, окей. С классом была смешная ситуация. Гитаристов именно и бас-гитаристов проблема. Мы когда стояли возле клуба, мы как бы пришли пораньше, потому что мид начинался раньше, чем запуск. Мы стоим, и такие, хоп, выходит класс. И такой выходит просто мимо, он поздоровался и мимо пошел куда-то. Мы такие, ладно, типа, может, пошел погулять или еще что-нибудь. Все, мы, получается, ждем, прошел где-то минут уже 40. Все такие, типа, класс-то возвращался. Мы такие, нет, никто не возвращался. Ладно, прошло еще 20 минут, и как раз уже время запуска МИТа. Мы такие, так класс еще нет, как МИТ будет? И такой класс, как ни в чем не бывало, возвращается на место, можно так сказать, и все, и потом нас запустили уже. Также было в Питере с Рупертом, вот он гитарист, бас-гитарист Icebreaker, а в Dark House он гитарист, вот. Также было с Рупертом, забавная ситуация, это просто вот аналогия реально. Также, когда артисты выходили уже к клубу, было 4 человека, мы такие не поняли, а где типа Руперт? Руперт, оказывается, пошел в другую сторону, где толпа вся стояла до начала концерта. Естественно, там его все поймали, начали с ним фоткаться, его не пускали, чтобы зайти в клуб. Вот мы просто поражались с этой ситуацией, то что с Айсами, с Lord of the Lost, мы такие же, это, наверное, семейно у них так. Либо это какая-то у них традиция, потому что это очень смешно, когда как в неизвестном городе, вообще неизвестной стране, просто выходишь, куда-то пропадаешь на час и потом возвращаешься, как ни в чем не бывало. Вот, это было очень смешно. Вот, мы когда сфоткались с классом, все взяли, опять же, в селфи, сделали автографы, получили, вот, такой МИТ. Мне очень понравилось в плане МИТа еще то, что Крис, он как бы был очень внимательный в плане того, что он смотрел, все ли сфоткались, все ли получили свои автографы, также все ли участники группы со всеми сфоткались. Он как-то это наблюдал, но было очень в хорошем смысле слова то, что он за этим следил. Мне это очень понравилось, потому что не всегда так бывает, и не всегда все артисты могут так это сделать. Просто кто-то может, типа, сфоткался, там где-то не поставил автограф, ну и ладно, типа, как бы по барабану. А здесь, наоборот, такая была приятная домашняя атмосфера. Каждый получил, что хотел, каждый пообщался с кем хотел. Вот. Было приятно достаточно. Но у меня было пару моментов, то, что иногда люди реально вот, они как бы не знают границ. Ну, вы получили, пообщались, вы получили свои автографы, пообщались. Дайте другим пообщаться, а не так, что пообщались, отошли и опять начинаете общаться. Это, в этом плане неверно. То есть вы отнимаете и время у других людей, артистов, чтобы такое ощущение, чтобы не досталось только именно им. Время, чтобы их только запомнили. Такое у меня иногда впечатление складывалось. В этом плане не совсем правильно. Сам концерт. У нас была группа Мариэль на разогреве. Достаточно хорошая. Мне она очень напомнила Шон Гайст. Очень сильно. Там еще вокалист похож, кстати. Вот. Такая, если хотите, можете в интернете послушать. У меня, кстати, вставки тоже есть из этого. Я немножко их поснимала. То есть, как бы люди разогреты уже были, не как всегда скучные. Здесь наконец-то поднабрали хороший разогрев. Потому что иногда бывают, допустим, как было на Free Days Grace, они играют альтернативу, а у нас какая-то блюзовая была группа на разогреве, хотя она хорошая тоже. Не всегда бывает с разогревами, в этом плюс. Начался сам концерт. Да, нас на концерте, получается, в клубе было там, наверное, 1,5 землекопа. Человек, может,
200-300, если набиралось, то это очень хорошо было. Только-только вступили лорды на сцену, так просто весь зал буря эмоций. Получается, они так начали первую песню «On This Rock» петь. Все, с первой песни зал каждую вот просто песню, каждую строчку пел вместе с артистами. Ни одной не было песни, чтобы Крис сам пел. Он даже пошутил, то, что типа он может ехать домой, а вы типа сами поете. Ему делать нечего. Также они не ожидали такого бешеного приема. Ну, естественно, мы долго-долго ждали в Екатеринбурге, хотелось, чтобы прямо они запомнились, и им было приятно. Потом Крис шутил также на всякие шутки отпускал, потом Крис, он начал рассказывать то, что типа вот они в туре уже целую неделю, спят мало, едят мало. В этот момент Пи и Гаррет начали баловаться, условно говоря. Они, получается, там Гаррет начал давать Пи пиво, и такой Крис говорит, типа, вы не серьезные. Я тут серьезную речь задвигаю, а вы не хотите слушать. Потом также Крис еще спрашивал, как сокращенно будет Екатеринбург, потому что Питер и Москва ему легко сказать, а он, когда начинает говорить Екатеринбург, слишком тяжело, долго он от устает. Он спрашивал, как будет сокращенно. Естественно, ему сказали все ЕКБ. И весь концерт он говорил ЕКБ, ЕКБ. То есть только он скажет ЕКБ, и все сразу зал эмоции полным-полно. Они только у нас не спели Кредо, что очень обидно, так хотелось ее, послушать. Ну, не знаю почему, может быть из-за того, что они чуть-чуть позже вышли, но они буквально минут 10-15, может, позже, чем заявлено было. Вот, также, когда концерт закончился, у меня наступила какая-то опустошенность, грусть, что ли. У меня не было никогда таких, так никогда не было. После концерта всегда был какой-то адреналин, радость, что хочется еще, а тут прям опустошенность. Не знаю, может, это мозг не понимал, что все закончилось. Может быть, то, что ожидания долго-долго мы ждали, и все это пролетело быстро так, и все, и они уехали. Не знаю, то есть сейчас мне приятно вспоминать этот концерт, потому что было драйвово, было оглушительно, было зажигательно. Когда ты знаешь весь сет-лист, когда наконец-то артист, если пишет, что едут с новым альбомом, исполняют все песни с нового альбома, то оно так и есть. Это прям хорошо, не то, что как бывает, там пару песен с нового альбома уже исполнят, и потом все старье. Нет, здесь прям половина было. Это прям очень классно. Мы не оставались после концерта из-за того, что надо было ехать домой и на следующий день работа. Вот, но если кто-то оставался из Екатеринбурга, пожалуйста, напишите в комментарии, что было, потому что я знаю, что на московском и питерском автограф-сессии, которые после концерта, им давали плакаты, может, типа вот таких, может, чуть поменьше. Они тоже расписывались, но мы как бы не стали оставаться, мы даже не знали об этом. Я знаю, что на московском прям сам Крис сказал, что будет автограф-сессия. Вот, а здесь нам как бы никто ничего не говорил, поэтому как бы не оставались. Если кто-то был, расскажите, что было там. Давали ли эти плакаты, хватило ли на нас. На Екатеринбург не хватил мерч, там только были футболки. Но у меня есть футболка. Вот, потому что были толстовки. Насчет дисков не знаю, досталось нам или нет. Я знаю, что были толстовки, диски. Но у нас, по-моему, только остались футболки, и то не все размеры. Вот. Может быть, не ожидали такого ажиотажа, то, что не хватит всем и все. Ну, я надеюсь, что Орды запишут уже альбом скоро. Новый, и они приедут к нам. Я надеюсь, что им очень сильно понравилось у нас. Что они не забудут ЕКБ. Вот, поэтому хочется, чтобы они к нам приезжали. Надеюсь, это не было им сильно в убыток ехать в Екатеринбург, потому что в Москве-то они собрали солд-аут. Это, естественно, там туда надо всегда ехать. Вот, надеюсь, они к нам приедут еще и будут еще много приезжать, и у них с каждым разом все будет зал полный, и они соберут телеклуб. Было бы отлично. Сейчас я покажу автограф всем. Также у нас был с собой диск, но мы забыли его дать на подпись. Вот он, Frontstars. Ну, я думаю, в следующий раз, как раз, когда они приедут, я на это очень надеюсь, диск будет подписан и новый будет подписан. Так, начнем с Николаса, вот он.
Вот его автограф. Эта фотка взята не с фотосессии лордов, а именно с Эрлингов. Ну, просто он тут вообще прям шикарный. Вот это его бывшая группа Эрлинг. Вот, я думаю, многие знают, кто слушает немецкий. Там он тоже подпись свою поставил. Это я так всегда делаю. Но вот, если есть шанс и возможность, то надо взять так. Вот. Дальше у нас идет класс. Я, может, еще отдельно фоточки ставлю, чтобы было видно. Вот они все расписали золотым, но все-таки серебряный на темных фотках лучше. Поэтому смотрите по фото, берите серебряный и золотой. Это Гаррет. Не класс. Ой, класс тоже не с фотосессии, именно их Фронстар. И Гаррет тоже, это вот у них старый. Криса я взяла именно с фотосессии Фронстар, потому что мне очень нравится это фото. Вот он своим фирменным сердечко поставил. Раньше Гаррет, да, ставил на фотографии такую ноту, скрипучную ноту, по-моему, а сейчас он уже не ставит. Печально. И Пи. Вот он. Тоже расписался, но Пи тут понятно. И формата А4 общее. Потому что это всегда смотрится очень шикарно. И когда, допустим, на стенке то же самое будет висеть, это прям хорошо. Маленькая фотка общая, ну, такое себе. Вот, поэтому Пи у нас расписался серебряным, а дальше все пошел золотой. Ну, где-то потому что пропал. Вот. Вот, и футболка сама. Не знаю, как ее показать нормально. Вот, ну. То есть у нас оставался, по-моему, какой-то XS один размер и все остальное M-ки. Но M-ка, кстати, это на вид, она кажется на вид, что она маленькая. На самом деле нет, она вот прям по размеру. Я надеюсь, что в следующий раз, когда к нам лорды приедут, будет больше мерча, будет всем хватать. Поэтому мы их ждем снова с новым альбомом и с нетерпением нашего в городе Екатеринбурге. Вообще желательно, чтобы они в Челябинск доехали, но у нас нет площадок для этого, и навряд ли мало кто их слушает отсюда. Так что вот, всем пока. Надеюсь, вам было приятно посмотреть влог с Екатеринбурга. Те, кто не был на концерте, хотя бы так выпадает, потому что я люблю смотреть записи концертные и влоговские. И такое ощущение, что было там. Так что, еще на канале почти 50 человек, не хватает двоих до 50, такого маленького юбилейчика. Мне очень приятно, что вы начинаете подписываться, есть комментарии, есть обратная связь. Это стимулирует дальше делать, дальше снимать видео. Жду от вас множество комментариев. Если зовите друзей на канал, ставьте лайки, подписки, также опять колокольчик там на оповещение. Я вас очень всех люблю. Спасибо вам за просмотр. Всем пока!